Ася примерзла. Холодно завел, а покажу для прикола. Как работает. Потерял крышку где-то. В принципе, все тихо. Хотя масло уже, по-моему, около 4000 пробежало. О, так, ну что, говорите, на видео про поло снять, да? Падайте, пацаны. Давайте сюда переместимся. Давно не виделись, можно сказать. Так, месяц, наверное, да? Снег у нас выпал, солнышко зато вышло. И мне кажется, время поменять рулевые наконечники, потому что они у меня уже бомбили с середины лета, а сейчас уже страшно так бомбят, что, мне кажется, отвалится, я улечу куда-нибудь. Что сказать вам про рулевые наконечники? Менял я их больше 5 лет назад. Сейчас сделал той же фирмы. Больше 5 лет назад. Это было первое видео, по-моему, на моем канале. Можете посмотреть, там в самый низ спуститься. Туда на днище. И посмотреть, когда это было. В общем, рулевые наконечники. Брали мы Лимфёдер тогда. По-моему, я их покупал по 700 рублей, что ли. Не могу точно вспомнить, где-то плюс-минус. Или по 500. В общем, сейчас они стоят 2 косаря за штучку. Взял я 2 еще Лимфёдера. Ну, думаю, блин, сколько? 160 тысяч отъездил. Думаю, надо брать опять Лимфёдер. Конечно, непонятно, какого качества они сейчас. Но я думаю, все будет хорошо. Кстати, эти наконечники отходили бы больше 150-160 тысяч и 5 лет. Если бы я вовремя, я их когда разбирал, они еще хорошо работали, в них еще была смазка, но верхнее кольцо, вот вставляется он, и верхнее кольцо вот тут этой верхнее кольцо пыльника, оно болталось, и смазка оттуда выдавливалась. То есть наконечники бы еще долго ходили, если бы не вот это верхнее кольцо. Мне надо было что-то придумать, но так как я ленивый, обленился, ничего не стал думать, они в итоге пришли в негодность, что один, что другой. Я их смазкой набил тогда, еще побольше смазки туда положил. Все, они вообще четко работали, там никакой шалта и болтая не было. Поездил еще 5 наверное, и вот они уже раздолбались. Я не знаю, придется, наверное, ехать еще на развал, на схождение, то есть. У нас же развала-то нету особо такого. На схождение. И смотреть. Ну, мы попробуем, конечно, выставить. Я попробую выставить точно так же, как у меня стояло. Чтоб вообще работает это или нет. Я не помню, в тот раз я так и делал. У меня вроде все нормально было, но я потом все равно на развал поехал, на всякий случай. Я не помню, что они мне там сказали. Было у меня или не было. Не помню. Но мы сейчас посмотрим, там по рулю сразу же видно будет. У меня руль до этого смотрел чуть-чуть правее. Сейчас посмотрим, как будет. В общем, едем в гараж. Если вам затруднительно смотреть на ютубе, есть ссылки на Яндекс.Дзен, есть на, я забыл, как называется, на Рутуб. Можете переходить, смотреть там. Там уже где-то на одном канале 20 человек, на другом 300. На Дзен переходите, там хоть не деньги какие-то платят. Короче, смотрите сами. Лучше на ютубе оставайтесь. Я тоже буду пытаться на ютубе оставаться. Не знаю, как буду этот видос заливать, потому что с компа у меня ничего не работает. И DPI они заблокировали. Не знаю, буду разбираться. Как-то так, поехали в гараж иметь. Еще, пацаны, кто в личку мне ВКонтакте пишет, вы посмотрите хотя бы, что у вас закрыта, открыта страница. Потому что я вам ответить не могу, ограниченный круг лиц вам может писать. А лучше вообще переходите в Телеграм, и в Телеграме не только я на ваши вопросы отвечу, но еще тот, кто там состоит. Нас там больше 100 человек, по-моему, уже. Переходите. Ссылочки в описании. Еще что хотел добавить, пацаны, сейчас с Жигули я думаю, еще недельку поковыряюсь, и она уже в более-менее порядок придет. Ее из гаража выгоняем и будем делать полик, там пороги переваривать, ну, перекрашивать, короче. Так что скоро, пацаны, скоро. Блин, все лето прошляпил.
Надо было летом такие вещи делать. Ну ладно, я думаю, справимся. Че, колесо снял, короче, тут на 19. Уже у меня легко открутился, все смазано. Постоянно смазываюсь. Везде все смазываете. Котик уже на базу пришел. А мы готовы к нему. У нас еда до него уже лежала. Он кушает. Где-то корешей своих потерял. Еще двоих. Ешь. Ты тут под охраной, под моей. Так что гаражные коты тут на месте все. Так, что сейчас? Молоточком руль выкручиваем влево и молоточком сюда. Ну, либо съемником, я не знаю, мне так быстро сейчас слетит, я уверен. Не забываем, что в пороге дырка как бы уже пальцем проделывается. Так вот. Ой, вы посмотрите на этот ужас. Ладно, исправим, я надеюсь. Я так и знал, что у меня легко выйдет. Потому что я все промазывал, туда смазки столько набухано было. Слушайте, это более-менее еще так-то. Хотя уже такой... Не знаю. Это у нас правый получается. 1900, по-моему, или 1800. Надо на Озоне посматривать, потому что на Озоне подешевле. Я смотрел, например, радиатор печки на Озоне стоит 3000 лузар. А скажите, я скажу. А на автодоке 5 или 6. Вроде смазкой их не надо набивать. Я их не набивал, по крайней мере. Сейчас сравню, как выглядит. Вроде одинаковые, пацаны. То есть у нас тут есть гайка, которая контргайка, так назовем ее. Мы ее можем оставить, а открутить сам наконечник. И обратно ее вкрутить, и он будет на своем месте. Нет? Да? Пишите в комментариях, нет или да. Сейчас тут все смажем. Там смажем, зачистим щеточкой. С этими смазочками. Будем останавливать, сейчас покажу, что получилось. Так, пацаны, без киса никуда. Хоть тут бродит. Еды поела, но не доела. Чё с глазами? Чё глаза все желтые? Чё боишься? Не первый раз же знаемся. А? Вот. Ой, глаза-то у нее пипец. Тебе бы не помешало вымыться. Опа. Чихаем. Все, вас засняли, мурмял. О. Ну уж извините, пацаны, потрачу ваше время на это. Чихает. Че, заболела, что ли? Ладно, иди давай, не мешай мне. Так, пацаны, у нас тут, видишь, уже сорока прилетела и ворона на хавчик покушаются. Сейчас смотрел свое старое видео. Оставлю вам ссылку в описании, если интересно будет. Там еще порог живой. И все живое, серого цвета. В общем, после кучи мучений не получилось у меня открутить его на ключ на 21, который у меня скручивается, так сжимается. Он не подходит, начинает слизывать. На 22 я в том предыдущем видео 5 лет назад на 22 ставил, у меня открутилось все легко. Сейчас ничего не откручивается, хотя я смазывал там даже, смотрел в конце. Ну 5 лет прошло. Что-то там не откручивается, короче. Поеду, есть ключ, который накидывается, но его сюда не пропихнуть никак. Надо ехать за рожковым ключом, короче, на 21. 21, тут 24 Лимфедор. Где-то 19. У меня вот старый заводской, видимо, был 19. Так, пацаны, кое-как открутил, блин. Вот сюда поставил 21, съездил, сейчас купил. А 24 вот так вот. Смотрите, упер его. 24 вот так вот. Не нашел трубы, чтобы она вот сюда налезла. У него есть трубы, но в итоге старым этим глушителем, резонатором, запихнул и им провернул. Не знаю, сейчас на левую сторону встал.
Скажите, что солнце уже у нас заходит быстро на севере. И, в общем, сейчас другой накручу. Эта гайка не сдернулась у нас, то есть расстояние тут тоже самое осталось. А наконечник, он точно такой же. Я даже посмотрел в старом видео, там даже такие же кольца. Тут желтое, тут красное кольцо. Короче, вот так вот. Так, ну что, все смазал, короче. Даже вот потом закрутил, еще раз смазал. Мало ли, будет хотя бы какая-то защита. Там все промазал, тут промазал. Старый наконечник оставлю. Мне показался он еще довольно-таки нормальным. Может, вовсе и не он стучал. Ну, не знаю, посмотрим сейчас. Что-то еще-то, значит, что-то с стабилизацией. Только звук на это похож. Все, сейчас вторую сторону еще поменяю, если получится открутить. И посмотрим, что у нас сбилось, не сбилось. Если руль будет чуть-чуть криво, я поеду на развал, и тогда видео выйдет не в субботу, а не знаю когда. Ну что, друзья мои, я все поменял. Давайте проедемся. Посмотрим. Будет прямо руль стоять. Он у меня чуть, по-моему, вправо стоял. Последний раз ехал, заметил. Купил зимнюю резину Тунга переднюю. Блин, выехал на асфальт одним колесом, только поменял с лета сейчас. Гудит вообще жесть. Блин. 4300 надо было пару косарей добавить, купить нормальную резину. 1006. У меня сзади Pirelli стоит, я их за 3300 покупал 2 года назад. Или 3. И они, скажите, что? Вот это нормальная резина. А эти за 4300 и она не нормальная. Что-то пацаны все равно стучит, по-моему. По ходу дела дело не в наконечниках. Но вот правый наконечник, он вообще разболтанный был. И в них уже вода вместе с смазкой. Со смазочкой. Вот куда ты лезешь? Лезут, видят, что я еду, и лезут все равно. Блин, как шумит резина, пацаны. Просто вообще жесть. Как на КамАЗе, блядь. Пацаны, руль как стоял, так и стоит вроде. Голову прямо ставил. Я как она гудит. Как она гудит. Что за жесть? Почувствовал, наконечники встали как надо. Обратно. Еду, руль прямо. Он, по-моему, еще прямее стал, чем был. Да скажите, что? Расстроился что-то я с этой резиной. Так гудит она, как, блин. Едешь на УАЗике, ой, на КамАЗе как будто. Можно ее обратно, интересно, сдать из-за того, что она так гудит? Напишите мне. Запчасти советую Лимфедер покупать. Вот прямо я его взял, посмотрел, что 5 лет назад было и сейчас. И они прямо идентичны друг другу. Идентичны друг другу прям. Так что можно их брать. Наконечники так тоже. Да и шаровые у меня сколько, 100 отъездили. Тоже нормально. Сейчас буду разбираться, что стучит. Наверное, опять что-то со стабилизаторами этими сраными. Резина расстроила, конечно. Вроде Тунга, летняя резина вообще норм. А зимняя, блин, такой кал. Так она гудит. Ужас. Вот что-то слева стучит. Слышно там. Наверное, опять стабилизация что-то, блин. Пацаны, Жига в гараже. Все тут подготавливаю уже. Сейчас накинул маховик, корзину, сцепление диск новый. Корзина еще нормальная. Это собираем. Тут у нас вот такие вещи есть. Надо попробовать как-то использовать в подъеме двигателя, чтобы спину не надрывать лишний раз.
Если я там сейчас коробочку подниму, туда ее запиндюрим, двигатель, капотик сниму. Капотик сниму, и все будет ок. Будет гонять скоро. Ну, еще подвеску перебирать там. И генератором, по-моему, какие-то проблемы были. Может, в проводке дело, не знаю. Короче, с поликом все нормально. Кроме резины. Резина напрягает. Ну, еще эти стабилизации опять стучит. Короче, рулем кручу. Слышно, что слева стабилизация стучит. Скорее всего. А может и рейка, а может стабилизация, не знаю. В общем, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Переходите по ссылочкам. Там задавайте свои вопросы. Блин, запачкался. Ё-моё. Монобровь теперь у меня. Эй, блядь, брат, нахуй. Монобровь теперь. Так, пацаны, в общем... Блядь, курьеры. Чуть не сбил курьера. Так, пацаны, в общем... Попросил брата подергать руль. Туда-сюда, обратно. А сам... Знаете, как проверять, ну, если у вас в руле стук какой-то есть, от стабилизатора это идет или от рейки. Берете железный прут, любой там, не знаю, арматуру, и подставляете сначала к стабилизатору, делаете рулем, чтобы этот стук был. И если в него отдает, то это где-то в стабилизаторе. Я уже так проверял, и у меня было дело, что в стабилизаторе передавался так стук. А сейчас к рейке ставил, короче... И от рейки идет стук, если это в рейке дело, ну, либо от наконечника. Так как мы наконечник поменяли, рейки пиздец пришел. Сейчас буду заказывать ремкомплект.